Почему у некоторых людей появляется кашель, но без температуры? Ну, температура это же ответ иммунный, поэтому нет необходимости. Вот. А кашель сам по себе, то есть это зашлакованность толстого кишечника, потому что легкие связаны, есть взаимосвязи органов между собой, и легкие связаны конкретно с толстым кишечником. Поэтому, чтобы это убрать, нужно держать в чистоте толстый кишечник, правую почку в порядке, нужно спазмы снять с нее. И можно попарить к этому еще ножки и на спину поставить баночки. То есть вот это быстро убирает эту проблему. А так вообще, ну это же общая зашлакованность, поэтому без очищения никуда. А курс по очищению, если надо, если кто-то не знает, как это делать, по ссылочке в профиле у нас все есть.